Вот, видишь, прямо відсюди видно. Видиш, Иван... дука Федор Іванович. Вот. Ложи цвіточки, ложи. Положи цвіточки. Аккуратненько только. Вони приходять сюди двічі на рік: 9 травня та у день звільнення Одеси. Тут у Віковічений їхній дідусь, 8 іюня 1942 року. -го Он подбил три танка. Под четвертый уже не было ни снарядов, ничего. Он обвязался связкой гранат и бросился по танк. Однако про вчинок их дедуся так никто бы никогда и не узнал. Как бы не один клаптик папер. Дедушка так погиб, и там никого практически не осталось. И если бы не, не, письма эти сейчас в музее, мы бы, скорее всего, ничего бы не узнали о подвиге дедушки. Здравствуйте. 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 Как ваши дела? Спасибо, нічого. Ну що, розкажете да. нам німно історії? Віднайшла цього листа вона. Валентина Іванівна посміхається так само, як тоді, у день перемоги. Хоча їй вже 92 вона досі зберегла здоровий глуст, гарно вдягається та слідкує за собою. Так близько, всі морщинки будуть видно. — Ні, ні. Война, вернее, застала меня студенткой техникум пищевой промышленности. В один из дней, когда мы копали, мы землю грузили на тачке, а ребята ее отродили. Вдруг раздается воздушная тревога. После отбоя, вернувшись туда, на место, мы увидели убитых, раненых и наших сверстников, и детей, которые были матери с детьми, І вот здесь уже не стоял вопрос, що делать, куди идти. Мы Ми что що должны идти на фронт на молоду дівчину, яка мріяла про родину та дітей, вдягають військову форму. Тепер вона у медсамбаті допомагає пораненим під час оборони Одеси 41-го. Нам потрібно було підійти до раненого, який Целый день находился, возможно, целый день находился в этой посадке. Промокшая м -м, повязка, э жажда страшная, потому что когда раненый теряет много крови. И вот наше отношение к этим людям, как немножечко ему, чтобы было легче. 15 жовтня Валентина седала на останній корабель, який відходив до Севастополя. Она думала, что больше сюда не повернется. Никола. Когда я стояла на палубе и смотрела, что вся Одесса горит, мне казалось, что там горят мои сестры, горят мои родные. И, конечно, слезы сами наворачивались. Подошел ко мне Боков и говорит, Валя, ну что ж ты плачешь? Теперь сегодня тебе 18 лет. Теперь ты настоящий уже законный боец. Я, конечно, успокоилась немножко взяла свой лоточек и опять пошла. У Севастополя она продолжила работу медсестрой. В лето 42-го место захопливают войска Гитлера. Когда люди поняли, что уже мы, нас ждет только плен, мы зашли в один из разрушенных э, блиндажей. Вышли, они застрелились. Сначала начальник политодела. И остался черед и я и комсорг комсорг вышел, жду я этого злопамятного выстрела, его нет. Он возвращается, бросает этот пистолет. Говорит, Валя, иди ты, я не могу. Я тоже вышла, говоря, слабовольные стреляются. Нет, здесь нужна огромная сила воли, чтобы застрелиться. Раз в пять я поднимала этот пистолет, а перед глазами были насилованные женщины немцами, женщины, которые были на груди вырезаны звезды. И вот это все было, мешалось с жизнью и смертью. И все равно я не застрелилась. Я вернулась я к нему и говорю, не могу. Так молодая одесситка потрапила в полон. Что правда, долго пробуды там ей не довелось. Бежать было страшно. Страшно за то, что расстреляют не только тебя, расстреляют тех, которые с тобой идут. Когда вот сейчас они увидели, говорят, вот группа стоит, валя беги. Уже расстояние маленькое, конвой не увидит тебя. И сами меня подтолкнули к краю. И когда поравнялись с этой группой, приказным тоном один из командиров, валя беги. Я уже не могла ни думать, ни решать. Я должна была выполнить этот приказ, я решала. В 80-х она стала хранителькой фронтовых листів. Она выжила, як каже, лише для однієї миссии — Аби пам'ятала. И когда уже ничего не осталось, Дука говорит, ребята, отступайте. Там, может быть, вы найдете гранаты, может быть, найдете бутылки. А этот танк я возьму на себя. У него у одного была связка гранат. Он пошел похоже, на этот похоже. танк. Конечно, он его уничтожил ценой своей жизни. И вот ребята, когда приехали в 1946 году на 45-летие обороны, привезли фотографии, привезли рассказ о дуке. И это дало мне возможность поместить эти рассказы в книгу, в книгу «Пояс славы». Я сделаю все, чтобы ваши имена жили долгие-долгие годы, чтобы знали наши люди, кому они обязаны миром на нашей земле, на нашем городе. И мне кажется, что я это выполнила. Сколько миллионов листов было написано? Про тисячі героїчних вчинків дізналися лише завдяки клаптикам паперу. Але були і такі листи, які не дійшли до своїх адресатів. Листи, які так і не були прочитані синами, матерями, кохами. Вже завтра історія тисячі листів, які за 70 років повернуться до побігу. Сергій Стаценко, Максим Усіян, Микола Рищенко, Олександр Аліфанов та Денис Ярошенко Програма Вікна СТБ.